Ну, вот, короче, бардак бардаком. Где-то там тройка поняла, вот, что если она сама не начнет что-то планировать, то это будет беда. Угу. И так как это все-таки в большей степени политический проект, потому что Белецкий и первое его воинское звание – полковник. Рядовым он не был, насколько я понимаю, никогда. А, ну, так, так случилось, да, у нас есть как бы два человека таких на сегодняшний день. Это тройка и гур. Угу. А, мы так условно это называем, потому что они там по своей программе работают. Тройка формально входит в сукупные войска, но достаточно формально, в том плане, что она соблюдает все формальные атрибуты этого процесса, но все внутренние процессы у них, свои. как у них было, всегда принято, да. Uh -huh. вот. Ну, реально, это как бы чувака, как по мне. Uh -huh. И мало того, это вот, когда я прочитал у, у Бутусова, значит, глава, Доктрина Белецкого, я сначала подумал, что речь еще чувака будет но so, там все so so оказалось so гораздо поснее, so более постная значит там история. Там скорее история о том, как, значит, э, вот этому чуваку адаптироваться в это болото, которое называется там силой Силукой. А еще раз, я, вы, вы когда как, почитали... как структурная организация, я имею в виду. Вы когда <связывая> почитали, доктрину <связывая> <вы, связывая> когда почитали что вы подумали? Я подумал, что речь будет о чуваке. А, угу, о том, угу. что, ну на самом деле, когда, ну когда мы начинаем умничать там в своих а. кругах, мы все понимаем, что лет через 20 как бы самая организация армии будет на основе чувака. Вот э, про образ такого чувака, это есть третья штурмовая бригада. Uh -huh. вот, про образом чувака есть полки э, беспилотных систем. Потому что без вот этой частной инициативы, вот, с этой вот армейской э, субординации и так далее, невозможно достигнуть такого, э, таких результатов, такого эффекта.